Блять, ты закрыл нахуй. Всем снова здорово, блять. Будет реакция на как уложить алкаша. Без слов и рук. Она просто Гай. там за него там прячется, там хуячится. Я знаю, кто там. Что там? Что такое, да? Трибунчик. Ну ты где? Блять, их там чистенько, блять. А теперь убегай. Я тебе честно говорю. Что ты не веришь? Бля, я бы не смог убежать, я бы заржал И нахуй. короче, ты Мне бы положишь. отпиздили, блядь. Туда убегать не надо, блядь. Он сейчас сам нахуй. Ляжет. Давай, короче, ладно. Попиздим с тобой. Все, стой здесь. Не будь. Ну что? Не, остановись, давай, поговорим. Ну, и что ты меня смотришь? Что здесь? Сука, еле стоит, блядь. Что здесь нахуй? Я тебе говорю. Че, дурной, блядь? Давай, снимай. Че? Весело тебе, да? А прикинь, сейчас, через пару минут. Ты пизда. О, это классно. Чувствуешь. Ну ладно. Снимай меня что-то. Сейчас еще не докурил. Докурю. А потом туи. Что-то будет. Он пиздит. Продолжу. Стояк, стой здесь. Нашествие алкашей, блядь. Обана, обана! Разгончик. Не помню, он что бегает, блядь. Я бы упал. Когда он сейчас тут Я тебя убью, нахуй. Игра окончена, блядь. Еще раз. Раунд 2. Fight. Я тебя, бля. Слышь, убью, нахуй. Да, снимай, чё? Куда? Да, я иду. Все нормально. Ибо он далеко от своих друзей убежал, блядь, заблудится потом. Чего потом не найдут, да? А че ты Он убегаешь, уже а? по жизни заблудился, Слышь? блядь. Лошар, че ты убегаешь? Давай, давай, Сигарету давай. проебал, блядь. Не Снимай, докурил. что-то мне насрать. Кого пойдет? Че ебал на блин, и всё. Ну, снимай. Он сам собой пиздит, блядь. Даже если он остановится, нахуй, он же нихуя не сделает, он, наверное, так махнет и ёбнется, да, пожалуйста. Да, исчез. Ой, Ну, блядь. Он еще это не обоссал. Два. В таком состоянии перезаходил. А куда ты убегаешь? Постой здесь. Да? Бля. Иди сюда. До свидания. Сука, блядь. Тут Женя вставай, заебал. Отдохни нахуй. А че ты убегаешь, ну, а? Стрёмно, блядь.
Бля, чуть на шпагат не сел, нахуй. А чё он к ним подошел-то сказал? Он ничего не подошел, ничего не сказал, он просто начал их снимать. На, ты еще вот это? Все, короче. Это конец. Он вылезался. Бля. Сука, позорище. Ебаные. Ну что, реакция на сегодня все. Кому понравился видос, Ставьте лайк. дизлайки. ну или дизлайки. Ну хотя бы что-то, блядь. Всем пока. Да.